Эти леденцы, это швейцарские леденцы. Здесь очень хороший состав. 20 альпийских трав. Sugar and honey 2%. Так что все остальное это у нас травы для дыхания. Сейчас раскроем, посмотрим. Стоит, между прочим, это не дешево. Они весьма дорогие, но я их купила именно на февральские морозы, чтобы облегчать дыхание, потому что из-за повышенной влажности скапливается очень много мокроты.